Всем привет, ребята! Сегодня мы будем делать кота. У меня тут уже есть некоторые заготовки. Сейчас мы будем делать лапки и ушки. Передняя правая лапка. Передняя левая лапка. А это... это, видимо, только на уши. Мне просто мало. Ничего. Но мы можем кота вообще без ног слепить, потому что он может лежать. Как будто хлебушек. Вот так вот сделать. Он лапки типа подогнул и лежит. Значит, это на хвост. Поставлю подальше, чтобы вам было видно. Это у нас на ушки. Делаем вот такие вот треугольнички. Готово. Ушко. И делаем такой же треугольничек. Второе ушко. Вот. Прикрепляем к нашему коту. Кстати, здесь можно чуть-чуть подмазать. Ну, как чуть-чуть. Везде надо так подмазать. Подмазываем, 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 подмазываем. Вот, готово. Теперь крепим наши ушки. Мне как-то это плохо получается. Ну ладно. Так сойдет. Но на самом деле у меня сойдет некрасиво, потому что я новичок по лепке. Но я уже давно так леплю, и ничего не происходит. Второе ушко также примазываем. Готово. Теперь берем черный цвет. Вот. Это мы разрываем напополам. Делаем еще. И делаем вот такие вот заготовочки. Покажу вам поближе. Вот такие вот заготовки. Вот. Ну, типа дуги. Заготовки в виде типа дуги. И такие мы должны сделать две. Две такие дуги. И вторая. Вот. Вот. Теперь из оставшейся части делаем типа 3. Но у нас будет не 3. А мордочка для кота. Ну, вы можете чуть покрасивее слепить меня. Сейчас переделаю. Простите. Готово. Теперь прикрепляем на нашего котика. Вот. А это мы на хвостик. У меня здесь белый не зря. Вот. Мы можем из него сделать котику пузика. Разминаем. Скатываем шарик. Из него
Вот такой вот овальчик. И переворачиваем кота и лепим ему вот так вот. Поздравляю, у вас есть кот-хлеб.